Кашель – это то, что всегда приходит неожиданно. Он может быть сухим, влажным, с хрипом или без, появляться днем или мучить ночью, но всегда доставляет дискомфорт. Кашель нарушает сон, мешает общению, раздражает горло и буквально забирает силы. Но у природы есть свой собственный ответ на эту проблему. С древних времен люди использовали растения, которые помогают дышать легче, смягчают слизистую и уменьшают воспаление. Эти травы действуют мягко, безопасно и поддерживают организм естественным путем, без резких побочных эффектов. Сегодня мы поговорим о 3 самых эффективных травах от кашля, которые помогают и при сухом, и при влажном кашле, снимают раздражение и ускоряют восстановление дыхательной системы. Мать и мачеха – одно из самых известных растений для облегчения кашля. Ее листья использовались как при простуде, так и при затяжных бронхиальных проблемах. Почему она так полезна? Потому что в ее листьях много особых слизистых веществ. Они образуют на воспаленной поверхности горла и бронхов нежную защитную пленку, уменьшают раздражение и снимают боль. Это как природный согревающий бальзам для дыхательных путей. Как действует мать и мачеха? Смягчает сухой, изматывающий кашель. Облегчает ночные приступы. Уменьшает воспаление. Выводит мокроту. Снижает першение и щекотание в горле. Лучший рецепт. Чайная ложка сухих листьев на стакан горячей воды. Настоять 10-15 минут. Пить небольшими глотками, желательно теплым. Напиток получается мягким, согревающим и очень приятным. Он хорошо работает перед сном, помогает спокойнее провести ночь без приступов. Когда особенно помогает? Сухой раздражающий кашель, першение в горле, кашель после простуды, ночные приступы, кашель у взрослых и детей старше 6 лет. Эта трава словно успокаивает дыхание и дает легким возможность восстановиться. Корень солодки – один из самых мощных природных помощников при кашле. Ее сладковатый вкус знаком многим с детства, ведь солодка лежит в основе огромного количества аптечных сиропов. Но именно в своем природном виде она действует особенно глубоко. Корень солодки делает мокроту более жидкой, помогает ей легче отходить, уменьшает воспаление в бронхах, успокаивает горло, устраняет спазм, смягчает кашлевой рефлекс и облегчает дыхание при хрипах. Она помогает и при сухом, и при влажном кашле, потому что регулирует сам кашлевой рефлекс. Если кашель сухой, увлажняет слизистую, если влажный, помогает мокроте выйти быстрее. Для настоя нужна столовая ложка измельченного корня, стакан горячей, не кипящей, воды и 20-30 минут ожидания. Пить лучше 1-2 раза в день. Вкус сладковатый, густой, как натуральный сироп. Особенно полезна солодка при влажном кашле, при затрудненном дыхании, при хрипах в груди, при бронхиальном воспалении, при кашле после переохлаждения или простуды. Солодка словно раскрывает дыхание изнутри, делая каждый вдох свободным и спокойным. Корень алтея – одна из самых мягких и нежных трав для дыхания. Он богат слизистыми соединениями, которые не просто смягчают кашель, а восстанавливают слизистую. Если мать и мачеха – это быстрый эффект, солодка – глубокая поддержка, то алтей – долгосрочное восстановление. Алтей увлажняет горло, снимает раздражение, уменьшает першение, помогает при сухом лающем кашле, ускоряет восстановление после болезни и защищает слизистую от новых раздражений. Лучший рецепт – холодный настой. Чайная ложка измельченного корня, залить холодной водой, настоять 6-8 часов и пить маленькими глотками весь день. Этот густой, мягкий напиток обволакивает горло и буквально снимает боль. Алтей особенно помогает при постоянном першении, сухом лающем кашле, после температуры, когда горло царапает, и подходит детям старше 6 лет. Иногда даже простые действия дают мощный эффект. Теплое питье, не горячее, снижает раздражение, увлажнение воздуха уменьшает приступы, мед перед сном смягчает ночной кашель, дыхание через шарф на улице защищает бронхи от холодного воздуха. Эти растения безопасны, мягкие и подходят большинству людей, но если кашель держится дольше недели, усиливается или сопровождается температурой, лучше обратиться к врачу. Природа всегда была рядом с человеком.
Когда мы болеем, когда устаем, когда дыхание становится тяжелым, она мягко напоминает нам, что решение часто проще, чем кажется. Мать и мачеха смягчает и успокаивает. Солодка раскрывает дыхание и помогает легким очиститься. Алтея обволакивает слизистую, возвращая мягкость и спокойствие. Каждая из этих трав – маленький дар природы, который помогает нам восстановиться без лишней химии, без агрессивных методов, без спешки. Пусть этот ролик станет напоминанием. Иногда самые простые средства оказываются самыми сильными. Берегите себя, слушайте свое тело и доверяйте мудрости природы. Спасибо, что были со мной. До новых встреч и будьте здоровы!